Сегодня 22 апреля. Вот подошел к машине, вот как она выглядит. Сейчас я покажу, как я буду чистить. Вот такая метель сегодня, холод, сильный ветер. И вот так все замерзло. Вот это у нас конец апреля. Не знаю, когда закончится зима, начнется весна. Но я чувствую, что весна будет только в мае, ранняя весна. А поздняя весна закончится в июле. А потом сразу и осень. Опять метель!